жил, да был высокий холм, на его макушке в землю рос корнями дом, на лесной япушке дуб столетний на лугу, огород да речка. В доме стареньком уют, хотики да печка. Хутор, хутор, хуторок, дивная картина. Здесь живут баран, и кот, пес, и баба Зина. Батюшки мои, неужто крыша прохудилась? Ну что сидишь? Имущество спасать надо. Беги, зови друзей. Я не сплю. Заходи. Баран, а у нас крышу сорвало. Какая банальная фраза в это время суток. Да при такой погоде. А сорвало по-настоящему. В избе потоп. Пес, у нас беда. Крыша улетела. Давайте тазы, посуду, чугунки, ведра, все, что найдете. Давай, скорее, вот. Сидел. Давай, скорее, скорее, сюда, давай, вот. Шустрее. Ну, живы. Передавай, вот. Давай, живее, скорее, сюда. Да я уже весь, все передал уже. Надо же, как мокро-то. Ну, мокро. Барашек, пойдем к тебе ночку скоротаем. А уж утром разберемся. Милости прошу. Ничего себе! Водные процедуры с утра пораньше. Thank you.
железная птица. Ну что, чинить надо, я один не справлюсь. Будете помогать? Ну а что, баба Зина, что ли, полезет? Знаете, я не горный баран. Я просто баран. Ладно, баран, тебе и на земле дел найдется. Полез легко. Совсем не горный кот. Взялся за куш, не говори, что не дюж. Ты, кот, не спеши, ты аккуратней. Да я... Какой ж тут гуш? Ни за что и не брался. Фольклорист, понимаешь, я... Ой. У меня, конечно, крепкая голова. Извини, баран, взорвалось. Знаешь, баран, это я, баран горный. Вот зачем я полез? Ведь не умею же я, ну не умею. Зато ты попробовал. А как еще научиться-то? А зачем мне это? Мы же на природе живем. В любой день может крышу снести. Ага. Ты мне еще расскажи, что бы я делал на необитаемом острове. Что бы ты делал на необитаемом острове? А что я там забыл-то? Нет, а ты представь! К примеру, остров Буря Памук гонит, волны бьют о скалы, а у тебя ни гола, ни двора, а? Ну, тут как бы разверзлась морская пучина, и на берег чешуёй коря вышли 33 богатыря. С ними дядька Черномор. Я бы подошел и сказал: дяденька Черномор, а нельзя ли у вас разместить строительный подряд? Вы нам домик, а мы вам кокосы соберем. Ага, хитро. А он бы тебе в ответ: а идите-ка вы, кот, сначала к Пушкину. Если даст добро, то хоть царские хоромы. Ну, не знаю так-то. Мне и без необитаемого острова сегодня хватило. Не боись, кот! Пальцы заживут, а навык зато останется. Да, друзья, не все шишки бесполезны. Ага, да-да-да, мудрецы. Вы мне лучше скажите, кто меня с ложки кормить будет, пока мои пальцы заживают. Как кто? Пушкин! Лукоморья, дуб зеленый, золотая цепь на дубе, топ. Днем и ночью кот ученый, все ходит по цепи кругом. Вот пес, баран и кот. Страннее не было картины. Живут втроем который год на хуторе у бабы Зины. Судьба свела нас всех не зря. Пусть кто-то может посмеяться. Кот, баран и пес, друзья навек, друзья. Чего не встретишь в жизни, братцы. Чего не встретишь в жизни, братцы.